Продовжуємо прямий ефір. До нашої студії вже завітала друга гостя. Отже, знайомтеся, будь ласка, це Оксана Богданець, директор Закарпатського інформаційного реабілітаційного центру для осіб з вадами зору дивосвіт та голова Ужгородської міської громадської організації інвалідів зору дивосвіт. Доброго вам ранку Доброго ранку. власне кажучи, запросили вас сьогодні до нашої студії, оскільки нещодавно, 15 жовтня, відзначали день білої тростини. Дуже багато заходів відбувалося в Україні на Закарпатті, зокрема, які саме в яких взяли участь можливо безпосередньо ви. Действительно, 15 октября весь мир отмечает День Белой Трости, символ незрячей людины. И, к сожалению, статистика неутешительная. С каждым днем, с каждым годом число таких людей увеличивается. Если привести как бы данные, в Украине это в районе 3-4 тысяч ежегодно. То есть это и рождаются дети с проблемой зрения, а также теряют зрение люди ну, вследствие тех или иных причин. В мире статистика в районе 2-3 миллионов в год. И если так будет продолжаться такая динамика прогрессия, то до 2020 года подсчитали статистика около 100 миллионов человек. Это очень как бы такие неутешительные цифры. И, соответственно, осенью общественные организации, которым данная проблема очень близка. Люди, которые чувствуют эту проблему на себе, стараются преодолевать те как бы, трудности, проблемы, с которыми они сталкиваются ежедневно, стараются привлечь внимание общества и как бы, поговорить, объяснить, привлечь внимание и попросить о помощи. Пропаганда дается. Про нами за последние годы, вот на этого год, так я говорю за собой массовой информации, дуже так сильно вдарили по этому, самому по этому питанню. Да, да, действительно. В прошлом году на День Белой Трустины в Луцке была акция, когда предложили заступнику головы облрады повязать как бы темную повязку, взять белую трость и на себе прочувствовать, вот что значит как бы жизнь без зрительного анализатора. И в этом году во Львове очень большая была акция. Также привлекли студентов, которые будущие реабилитологи. Им завязали глаза, дали белую трость и дали незнакомые как бы, задания, маршруты э, пройти к магазину сделать покупку отправить телеграмму и вы знаете как вот мы общаемся общественные лидеры между собой это был такой стресс когда молодежь снимала эту повязку это были слезы они говорят мы даже не могли представить что это такое жить без зрения без глаз потому что ну к сожалению вот в Советском Союзе замалчивалась данная проблема. И что неутешительно, вот мы сегодня говорим о День Белой Трости, что как таковой школы обучения ориентированию в пространстве и пользование тростью как средством реабилитации нету как таковой школы. То есть отдельные азы даются в школах для слабовидящих и незрячих, но как таковой методики еще не применяется. Хотя в мире, в Европе э, инвалиды по зрению достаточно интегрированы, реабилитированы. Вот мы ездили в Дебрацин по обмену опытом, э, реабилитационный центр Билла на нас приглашали. И мы действительно удивляемся и как бы очень рады за тех незрячих, которые свободно идут с тростью, они обучены, они, как говорится, спокойно перемещаются. Для них есть для того, чтобы действительно спокойно, например, однозначно. Видите, а у нас старались, наоборот, делать резервации, как бы незрячих спрятать. Пропаганда была, что у нас здоровое общество, что у нас нет таких людей. А сейчас, слава богу, действительно уже общество готово, я так думаю. Не знаю, ну по крайней мере уже есть определенные сдвиги. Вот средства массовой информации всячески поддерживают, как приглашают нас как лидеров, чтобы мы пообщались, что действительно люди с инвалидностью хотят жить, учиться, работать среди здоровых людей и, в принципе, ну, готовы быть полезным обществу, несмотря на свой недух. Потому Щодо засобів масової інформації, то в мене особисто нещодавно дуже вразив проект центрального одного з центральних телеканалів, де показували, як живеться насправді незрячим людям і як їм важко організувати свій побут. Що ви можете сказати? Ви щодня спілкуєтеся з такими людьми? Дійсно, з якими проблемами вони стикаються і наскільки реально ці проблеми вирішити на першим час. Ви знаєте, ми дійсно общаємося, як я сказала, дана проблема нам самим зрозуміла і близька, але ми стараємося і щось зробити. В данный момент в нашем области. А, наша организация очень активно начала вести работу а, на разрешение проблем незрячих в области и фактически стала ведущим репрезентантом интересов инвалидов по зрению а, у нас в области. Благодаря как бы, инициативе наших активистов, а озвучены светофоры. Мы очень много уже об этом говорили, поэтому не буду повторяться. То есть мы показали местной власти, местному бизнесу, как обеспечить доступность слабовидящим, незрячим людям. Я такую ремарку маленько сделаю. Дуже в многих местах был, в Киеве даже, немає. Дуже мало таких светофоров. Да, у нас там, очень да, качественные плюс. да, светофоры, и город принял, да. и в принципе очень спокойно слабовидящие люди. Мы не говорим о полностью даже незрячих, а слабовидящие и пожилые люди люди спокойно начали переходить дорогу в таких оживленных, скажем так, местах. То есть мы достаточно компетентны в вопросе доступности и, в принципе, можем проконсультировать, что необходимо, как необходимо. Если как бы уже эту тематику ну, закрыть, то есть для примера, если людям на колясках необходимы пантусы, которые ну, требуют больших, скажем так, вложений, то для слабовидящих людей нужно ступеньку, краешек 10 сантиметров желтой краской и последнюю ступеньку то есть первое и последнее. И уже слабовидящий человек видит этот пролет. Уже он не упадет. Я думаю... Банка желтой краски, любой установы, в принципе, могут себе позволить. И уже она будет считаться доступной для людей слабовидящих. Плюс контраст, как говорится, двери, стены. Но это не тема сегодняшней нашей передачи. Тем не менее, проект доступен в Закарпате, Проект-стимул, благодаря которому мы открыли Закарпатский информационно-реабилитационный центр. И уже на протяжении полтора года мы даем бесплатные социальные услуги. Вот как раз тот вопрос, который был задан, то есть мы действительно уже не просто поговорить и поддержать, мы стараемся ну, дать профессиональную помощь в плане социальной реабилитации, разрешение побутовых проблем, психологическую помощь, профориентация, помочь молодежи с проблемой зрения правильно выбрать, как говорится, профессию, потому что благодаря именно инновациям, современным технологиям слабовидящим открылись ну скажем так я скажу двери то есть возможности значительно расширились у нас компьютерный класс оснащенный специализированной озвученной программой то есть благодаря этим говорящим программам даже незрячие люди могут пользоваться интернетом в социальных марежах контактах одноклассниках в скайпе mm -hmm. они общаются то есть расширились как бы э, кола друзей это очень как говорится важно у нас прекрасная аудиобиблиотека, то есть около трех Тысяч книг аудиоформате. Раньше на предприятиях Украинского товариства слепых были библиотеки, где бобины такие большие книг записанных выдавали, и люди могли прослушивать. Это все сейчас устарело, сейчас век новейших технологий. Вот у нас инвалиды по зрению приходят, и мы как бы скидываем им книги, на диски записываем, то есть это и детективы, и приключенческие по запросу. Студенты с проблемой зрения Ужгородского национального университета могут во второй половине дня прийти к нам, пользоваться бесплатно интернетом, как говорится, в учебных целях. То есть наш центр открыт для всех тех, кому мы, в принципе, для кого мы создавали его. И родители как бы, детей слабовидящих, мы с ними проводим беседу, помогаем, как говорится, рассказываем об особенностях воспитания и обучения таких деток. Потому что, к сожалению, в области до сих пор не создан ни один детский садик, в котором бы обучались, воспитывались именно как бы детки невидящие. Есть одна группа у нас э, в детском садике номер 20, ну, скажем так, незрячих деток там не берут, потому что он не адаптирован. но ну, со слабовидящими ведется э, достаточно качественная работа, но это всего одна группа, этого очень-очень мало. А Процесс а на есть... Садочек, наши телеглядачи сегодня матимут змогу подвитися видеосюжет после этой разговоры и про такую профессию, как тифлопедагог. Тиф, педагог И вот как раз я еще хочу подойти к тому, что сейчас наша организация заканчивается реализацию проекта, очень громкого проекта, потому что, в принципе, это была инновация. Это створение патронажной службы Девосвит для СИБ Звада Мазору в Закарпатской области. Данный проект мы смогли реализовать благодаря поддержке Международного фонда Карпатский фонд и фонду Ведроджиня в рамках проекта поддержки уязвимых слоев населения в Западной Украины в период крызы. проекта именно повышение качества жизни инвалидов по зрению путем предоставления комплекса социальных услуг патронажной службы. В течение года, ну не года, 10 месяцев мы проехали всю Закарпатскую область, то есть провели информативно-просветницкие зустричи с инвалидами по зрению первой 2 второй группы до 45 лет и родителями детей инвалидов в каждом районе. Это удалось благодаря тесной спивпрации с главным управлением Праці и социального захисту населения, с Центром социальных служб для детей, семей и молоді областной Держадминистрации, психолога-медико-педагогической конс... консультации управления свиты и науки нашей державной администрации Центр занятости своих представителей в каждом районе посылал. офтальмологи тесно с нами співпрацювали. На данных встречах побывало 207 взрослых людей, инвалидов по зрению, 234 Мамы, у которой воспитывает ребенка с проблемой зрения, 133. Это я уже говорю, статистику. Почему? Да. Потому что мы подводим итоги, и уже 4 ноября у нас будет всеукраинский круглый стол, в котором мы будем делиться как бы, своим опытом, потому что мы разработали модель, ее детализировали и опробировали. И в принципе наш опыт интересен всем регионам ну, как бы Украины. И вот социальные представители социальных служб, псих, психологов медико-педагогических консультаций, центров занятости смогли узнать информацию про особенности, как говорится, работы с инвалидами, про зрению, про особенности сопровождения, как действительно помогать им и как предоставлять те или иные социальные услуги, потому что, ну, скажем так, в такие сложные времена персонал центра Девосвит не сможет часто выезжать как бы, в область, хотя мы надеемся, что на следующий год область, Рада, облдержа администрация поддерживают нас и все-таки будут предусмотрены определенные финансы, дабы вот это как бы зернышко, которое посеяно в области, уже проросло и периодически мы могли дальше поддерживать не только в телефонном онлайн режиме наших как бы инвалидов по зрению, как мы вот продолжаем после выезда в район, люди к нам звонят, обращаются. Пані Оксана, а вот их мы на тема сегодня про счастье, про бедность, про богатство говорим. А вот, вы спілкуетесь с людьми, От які інваліди позору, так от якщо взяти тему грошей, тему багатства, от чи вони вони це значить щось для них? Чи насамперед вони думають про щось інакше, і цінності у них зовсім інші? Цікаво дізнатися від вас вашу думку. Что их а... не думаю. Ну вы знаете, думки. конечно, деньги ⁇ это неплохо, не хорошо, это то необходимое в нашей жизни, да. без чего, в принципе, человек не может существовать. Количество денег, естественно, помогает удовлетворять теле наши иные потребности и желание отдохнуть. Если говорить про людей с проблемами зрения, естественно, деньги нужны для того, чтобы заниматься той же профилактикой, той же поддержкой зрения, поехать раз в году в специализированный санаторий, провести, как говорится, принять те иные процедуры. Это все стоит немалых, скажем так, денег. Но вы знаете, что хочется сказать? Дело в том, что люди, которые живут с проблемой, серьезной проблемой со здоровьем, у них происходит переоценка. Понимаете, что все-таки счастье его не купишь за деньги. И ощущение как бы радости жизни, оно идет внутри нас. И в принципе, как бы, если ты действительно ценишь ту жизнь, которая тебе дана, благодаришь Господа действительно на, за каждый день, который приходит в нашу жизнь, ты уже будешь счастлив. А я уже как психолог, ну, проведу такую параллель, что то, что внутри нас, наши как бы эмоциональные переживания, наше эмоциональное настроение, оно отражается на тех ситуациях, которые мы прикликаєм в наші житті і прикликаєм тих і інших людей. Тому, скажем так, скажу, що щастя, іменно состояние щастя не залежить від кількості денег, удоволтвореність там получение якби, как бы, ну, тих і інших благ, да, це деньги, да, но вот именно состояние щастя, оно це це совсем другое. Я думаю, пані Оксано, завдяки вашим словам, ви змогли достукатися до тисячів закарпатців, які цього ранку, хоча б, можливо, незначну переоцінку ці і зробили у своєму житті, тому що дійсно відчуття щастя залежить тільки від нас, а не від кількості грошей у гаманцеві чи в банку. Завдяки своїй роботі ви маєте можливість спілкуватися із багатьма людьми. Напевно, зустрічали багатьох унікальних людей. Я не втомлююся про це повторювати майже у кожній програмі. Мені здається, коли у житті в людини чогось немає, чогось бракує, то їй Бог дає щось інше. Тобто діє такий закон компенсації. Чи бачили ви це, чи зустрічали унікальних людей? У уже. Конечно. Вы знаете, скажем так, я в свое время работала в школе психологом в НВК грант города Ужгорода. Но потом как-то я попала случайно, ну, говорю, как говорю, как-то, но случайности в этой жизни не бывает. Наверное, мне необходимо было попасть в пущей водицы В 2006 году проводился слет молодежи с проблемой зрения. И я настолько была поражена, именно вот количество тех уникальных людей, которые действительно, несмотря на недух, дух, достигли в этой жизни очень больших высот. И я как-то вот загорелась действительно приложить усилия, чтобы и в нашей Закарпатской области создать реабилитационный центр и мотивировать людей действительно с проблемой зрения. Не останавливайтесь. Это, в принципе, именно и то, что я говорила в наших просветских зустричах, что родители не Делайте как бы детям ограничение в том, что если у тебя плохое зрение, ты не сможешь добиться в этой жизни чего-то. Неси эти комплексы. И вот мы как раз и рассказывали в этих встречах про тех людей. В Лоцке бухгалтером работает незрячий парень на крупнейшей фирме, в Харькове организация незрячих юристов. Среди них двое адвокатов. Олег Леонидович Лепетюк был награжден Ющенко орденом за мужество. Незрячие адвокаты, это, скажем так, я сама знакома с пятью на Украине. Это люди, которые имеют свою фирму, своего водителя, то есть это реализованные, которые приглашаются, востребованы. Вы знаете, мы даже, как бы, всеукраинское движение задумали создать, это работа, скажем так, не одного дня, а такую, ну, книгу или э, э, альбом с фотографиями именно тех людей, которые станут действительно примером ну, для людей. Да, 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 когда люди, несмотря на серьезный недух, потому что раньше стереотип общества, что вообще не зрячий человек, кроме как крутить гайки и клеить конверты, ничего не может, достигают, достигают, реализовываются и, скажем так, своим ежедневным трудом показывают, что в нашей жизни все зависит от нас. З чималою кількістю унікальних людей знайома наша гостя Оксана Богданець. Говоримо про незрячих людей, про те, як їм живеться на Закарпатті і що власне роблять громадські організації для того, аби їм жилося комфортніше. Зовсім скоро, 13 листопада, будемо відзначати день незрячих людей. Які заходи плануєте ви свої організації? Ну, скажем так, мы начинали разговор с дня Белой Трости, и я сказала, что в Украине, как таковой, школы обучения незрячих ориентированию в пространстве не существует. Наша организация планирует на следующий год сделать все возможное, дабы запустить как бы, данное направление в своем центре. Потому что анкетирование, которое мы проводили в конце каждой встречи с инвалидами по зрению в каждом районе области, показало, что есть определенное число незрячих, которые хотели бы быть самостоятельными, независимыми от сопровождающего и спокойно в своем районе, в своем селе, где они проживают, Благодаря Трости ходить, перемещаться, как говорится, в своем населенном пункте. А какие мы заходы плануем Я думаю, что я наперед не буду их озвучивать. Если у нас что-то удастся из того, что мы запланировали, мы с удовольствием придем и поделимся, как говорится, с вами. А в принципе, естественно, все заходы направлены на то, чтобы привлечь внимание общества для потреб подрэп... незрячих людей. Что, будем уважать вам успеху. Чтобы... Насі задуми вдалося втілити у життя, обов'язково приходьте до студії програми Ранок на тисці. Розповідайте і нам і всім нашим телеглядачам, адже проблема дійсно вагома, і її слід вирішувати спільними зусиллями. Оксана Богданець, голова Ужгородської міської громадської організації інвалідів зору дивосвіт та директор Закарпатського інформаційно-реабілітаційного центру для осіб із вадами зору дивосвіт. Сьогодні була у студії програми Ранок на тисці